позвольте вами восхищаться. Уже когда пойдут снега, когда метели разразятся и заметут вокруг луга, когда замерзшие от стужи, а может быть, от нелюбви, еще горящие снаружи, уже остывшие внутри. Глаза нежданно прослезятся той неожиданной слезой, в которой льдинки растворятся под кожу, вбитая судьбой. Когда, скрипя от ржавой боли, с трудом проталкивая кровь, забьется сердце поневоле твою слезу, увидев вновь. И вновь воспрянут восхищением давно забытые слова, эмоции без сожаления взлетят, как прежде, в небеса. Я буду вами любоваться, опять ожившей душой. Я стану вами восхищаться, согретой теплой звездой. Не будет боли, будут чувства и ваши милые глаза. Как надо мало для безумства. Одна блеснувшая слеза.